Всем привет! Погода не летняя, но будем думать, что тепло. Как говорится, видеть лучшую жизнь в телевизоре. А пока у меня такой вопрос. Заметил нюанс с люком. На кочках, особенно на неровностях дороги, он издает такой скрип. Вот сейчас это, возможно, не будет слышно, но явно, что это люк. То есть, если его чуть-чуть приоткрыть, то проблемка уходит это. Обращался к дилеру с этим вопросом. Они говорят, да, это смазать надо. Вот сейчас было слышно. В общем, они, видимо, протирают его, там немножко смазывают. Естественно, проблема не уходит. 2 раза с этим вопросом обращался. Может быть, это проблема всех люков. То есть геометрия, она немножко другая, чем у машины без люка. И такой наблюдается постоянный ход этого люка. Вот все владельцы, у кого есть люк, расскажите, пожалуйста, а как у вас?